Поехали. Добрый день, дорогие друзья. Сдаем еще очередную печь. Очень интересный вариант. Чем? Ну, вначале я просто объясню опять, чтобы кому чего непонятно, как и раньше. Значит, вот у нас сушилка, сверху пойдем, да, которая сделана без железа. Держится чисто на кирпичах, сточенных на конус. Здесь у нас классический вариант идет колпаки. Это прочистные, то есть у нас, да. Как вы видите, нет поддувала, зато есть каменная дверь. Сейчас весь секрет вы узнаете. То есть здесь у заказчиков будет зала, да, и они будут любоваться, так сказать, живым огнем настоящим. Вот мы первая топка, как мы видим, огонь горит хорошо, можно по двери прям снять. Огонь горит хорошо, ничего не дымит, все весело горит. Вот, то есть это такая полноценная каменная топка. Это сушильная камера, то есть здесь можно будет что-то посушить, что-то положить. Тогда пройдемте на другую сторону. И что мы здесь видим на другой стороне? На другой стороне, чуть-чуть подальше возьми, мы видим полноценную кухонную плиту. Кухонная принадлежность, да? Здесь у нас выполнено точно так же арочкой. Здесь у нас все сделано точно так же без железа. То есть все держат кирпичи сами себя. Двухкомфорочная плита. Еще что мы сделали, так сказать, новшество, которое в этой печи, это вот эти вот две задвижки, они идут прямо над плитой. И труба, если нужно будет чистить трубу, ее можно будет, их просто открываешь, и прямо отсюда ёршиком прошелся до верха, весь мусор прямо вот сюда упадет. И не нужно даже на крышу залазить для того, чтобы прочистить трубу. Это очень удобно и очень круто. Значит, собственно говоря, табличка гарантийная, где написано, кто делал и когда делал. Плюс номер договора. Вот. И, собственно говоря, вот она топочка. Вот она поддувала. И вся закидка дров происходит вот отсюда. Вот, пожалуйста. Открыли, закинули, закрыли. Все, нет вопросов. Все, всего вам доброго, ставьте лайки, заказывайте. Цены у нас просто смешные по сравнению с качеством. Такого качества вы не найдете ни в Тверской области, ни в Московской. Ну, я имею в виду по таким ценам. Да, всего вам доброго.